разница да, цена между выше ну, молока и первым. Цена, цена. вышел. Но, но подняться на выше то, как она была, на 15% хотя бы была выше. Вот, ну, это у меня болит моя Но дивиться, сегодня, на сегодняшний день, уже за 7 месяцев, да, я могу чуть-чуть сказать, что убиваркисть молока 5.05. А э, продаю 4,95. Понимаете? Вот где вот тут уже мы маем вот ну, всю складу, чтобы как бы выйти на 0 на 0, то есть простая простые Не расширенные, а простая вродницы да, экономика. Вот тут дуже серьезно. Конечно, сегодня молоко минимум хотя бы было 6,5-7 рублей на закон. Но ну, мы же видим, что все-таки реализация молока идет литр, и то там 900 грамм уже, да? Если взять жирность там 2,6 и где сколько? 14-15 грамм. Да. Все-таки, ну, дуже ну, паритет цен очень порушен между закупкой реализацией. Мы понимаем, там тоже свои проблемы, там много, но выработать его важнее, чем реализовать. Намного важнее. Это молоко. А мясо в вообще никакой покупки не выдерживает. Ну, что? ну у меня никогда не было прибыли. Но ну, так и так все всем том, что мы получаем на количество. Это говорит про мясо. Но мы, в общем-то, молочные. Мясо сопутствующее. Она убыточна у меня всю жизнь. Вот Министерство у меня еще в момент, не касается делегации. Ну, иногда так, иногда. Вот в, в, в этом году работает программа одна, единственная программа сельского хозяйства. Работает, да? Яка программа? То есть бешеный, да, вот вроде бы. Есть такая программа? Есть. Бешеный. Ну вот читать. Да? Вот их кто-то прочитает ну, механизм, вот я хочу министерство в прыгнуть Вот почему вы так делаете? Или вы компенсируете там, там, там? Вот я ж думал попаду, взял там какие-то 10 миллионов долларов, там, ну свои расчеты, там технику сделал. Ну, я тебе знал, что на технику технику, которую в Украине не производится, я взял кредит и купил на эту технику, эти деньги технику, она не попадет в эту программу. Если бы я знал это в январе, когда я задумал это сделать, я так купил два трактора, компанию, так, -то. я бы, конечно, свои деньги потратил бы на э, трактора, а на кредитные деньги покупал бы горючие, смазочные материалы, все остальное. Почему считаете, что надо компенсировать? только те деньги, которые идет он за обыгове. По то есть на горючку, на удобрение, а на технику, которую я потратил свои деньги, они нет. и плачу кредит. Кредитные деньги потратил на закупку техники. Почему там не должно компенсировать? Не наша. Ну, почему так? Там пенсика не наша. А это как бы, ну, трактуют так. Ну вот, не значит, же не выпускает. Ну, что вы меня заставляете думать? Не так не стоит ага, будет Давайте я на, свой, на свои, деньги куплю технику, а на кредит, может, он будет, буду покупать э, вот это, что запчастины, ручку, средства защиты растений, интернет, ну все то же Я вам отвечу, смотрите, для того, чтобы таких вопросов не было, да, мы и проводим круглые столы для того, чтобы не самостоятельно там да, взять все и не регулировать, как у нас было сейчас, мы отменили лицензию на ветеринарную вот, соответственно, и теперь ветеринары не могут экспортировать свою продукцию в Европу. Чтобы такого не было, да, сейчас обратно в лицензию возвращаем. Вот такие круглые столы с Для того, чтобы вы конкретно сказали, что вы хотите. Для того, чтобы мы потом это все правильно сделали. Дали компенсацию на любой кредит, да. кредит отдали, да, ничтожных на да. Харьковскую область. На да. Харьковскую да. 18. 18. 18. 18. 18. 18 да, ну, дайте уже, так сказать, программа по творению. 300 миллионов, да? Ну зачем вы разделяли? Это 300 миллионов? Нет, 300 миллионов. 300 на кредиты, да. Не кредиты, а на творение сквозь будем делать. Буквально в другой половине лет. 240? 240 миллионов. Но сказал я ценю, что чипко отдам, чипко, отдам и все до копии. Будемі. А саме для нас цікаве і саме головне, це не тільки для е, аграріїв, це будь-який галузь візьміть. Ві. Створили податкову систему, створили законодавчу базу. Не міняйте два рази на рік закони законодавчу базу, не міняйте, не, не можна так. Давайте попрацюємо. От з оцим ПДВ-пільним пдв пільги по пдв Прийняли по угоді годяга. Всі все, здихнули, три роки до 18 року живе. Ні. Отак. От Як ви то знаєте, коли сепаратор, крутимо, кудимо, сливки відділяємо, так, так і от, Чи відділять, чи не відділять, чи дадуть, чи не дадуть. Оце саме головне. Зберегти Стабіль... стабільність. стабільність да. Від послухаєш, що так, і ну, багато ж ми проїздили держав, світу, все. Приїжджаєш, питаєш. Того ж самого аргентинця, того саме німці, Він каже, та це в нас по законодавчій базі вже 28 чи там 50 років, ми не міняємо нічого, все. Ну, змінився там курс може їхньої одиниці, грошової. А там, каже, ми стабільно йдемо. Звісно, можна працювати. Закладаєш і думаєш, ага, чи оті 5 мільйонів по ПДВ, що мені? По збережу їх по спецрежиму ПДВ, куди вони мені підуть? От він правильно каже, чи купляти мені трактор, чи не куплять. А якщо куплю трактор, чи там якусь ще технологічну одиницю, я ж добавлю до цієї ж вартості ще ж щось. От і вироблю ще ПДВ. Я думаю, що і я буду не в збитку, і держава не буде в збитку. Тут, уже и уже вот ниже вот маленькая тема, которая не касается. Не ну не Давайте да. сначала по давайте, а потом в конце. Два слова. слова. Давайте вот сейчас вот по деревне. Ну давайте вот вывод сейчас, вывод так, вывод так, Он чуть -чуть. Давайте мы закончим тему, потом я вам предоставлю возможность, вы общаетесь уже не в руководстве. Покерадных Он не владелец, он с вами пообещает, если какие-то вопросы, связаны с нерегуляцией? Ну, как то, о чем мы говорили. Коротко, после чего опять же, Ваше мнение важнее. но Верховная Рада зашла к закону МРК в 58-м августе, августа. Так вот, о некоторых документах, они отрабатывали в конституционной записи, что паспорт в одну зону, а в они снасуруют. То из того, что здесь говорилось, только два я ее слышала, по воде и вот эти карантинные дозы, ну там тоже там Северогорье там послово продано. по это это Да, это да, да. <социкл> да, а законопроект, может быть здесь водоотведение и экологические службы, все. Но все равно, мне кажется, из всего, что мы говорили, самое главное – это налоговое возложение, которое решает все, даже не три единую задачу, а вот я могу по выступающим сказать, начиная с профсоюза, то есть если есть определенный налог, все один для всех, мы не упрываем, мы социально защищаем людей, не получаем полного визу зарплаты, все идет на пенсию. решает, решает. Дальше налог. Следующий выступающий о переводе земли. Мы в свое время, в 2003 в году или 2004, кто помнит, мы переводили, списывали смытые площади и так далее. Сегодня мы пришли к той земле в результате конкуренции, потому что мы готовы пропадать каждую кусок земли. Правильно. Туда можно было списать, следовательно можно и назад. Но если будет один налог для всех будет, не будут выращивать, но ну, ему все равно он не платит налог, вырастет он, загуляем у него соседнее поле. У меня сегодня тоже поле, люди посеяли расторопшую я дала им комбайн, мы их два дня чистим э, это там и все. Они вырастили просто амброзию. Мало того, что сегодня вот тут надо работать про там где надо, они не работают. Просто амброзия сегодня процветает. А вот этот налог, он снимет и эту задачу. Люди будут, ага, он ничего не вырастет, а должен налог заплатить. Вот такой, как и тот, который вырастет. Он снимет наш, трепет, вот Олег тоже выступил, снимут с нас львот, львоту или не снимут. Если сейчас нам ведут подоходный налог на прибыль, это вы просто похороните 30% хозяйства. Больше. Это не а может быть и больше. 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 больше а может быть и больше. Это вы категорически нельзя сделать. И если вы в состоянии, вот 50% тем о чем сегодня говорилось, снимет вот этот вот налог. Только его действительно надо сделать таким, чтобы мы его все могли поднять. При И сбалансировать. Это будет больше, чем мы имели. Это эмпирическим путем. Соберите 10 председателей, эмпирическим путем посчитайте, что казна получила а от АПК сегодня на министерстве секторе реальной экономики, которая наполняет бюджет. И что мы хотим получить? Добавьте к тому, что мы получили что смело 20% и разделите. И будет на это. И это решит массу проблем. Просто массу. Если вы только в состоянии сегодня это вообще сделать, если вам по от всем обратно, Как Представляю слово начальнику отдела Королинского управления. Да, не как семейная налоговые проблемы, но тем не менее хочется еще дать вопрос по работе дозволили ценно. И есть админ послуги, например, выдача субъектам временного дела, сертификата на и методичных ресурсов. Такой пакет документов готовится для этого сертификата, как будто это дозвенный документ, лицензия или что-то То есть, если предприятие, субъект, который есть хочет по праву да, получить документы подтверждения подтверждение доведения политических из своего банкнота, продаваемого, а это его один из основных деятельности, продавать временной спор, он должен под каждое животное заявление писать и подложить пакет документов охраны. Естественно, сроки подготовки этих временных средств сертификатов при таком затягивании через дозревный центр огромны. Срок, естественно, невозможен вашей. Если это 2-5 свитовства, в принципе, это нормально. Если мы столкнулись с таким вопросом, когда нужно предприятие, выдать 70. продать их племенную сколько вы цене, которые есть, не знаю, на выше, чем до я для этого, собственно, это И второе, это проверка структуры, которая пошла это. И раз мы дали то, естественно, понимаете, что я здесь все. Куда не, куда не, куда не, Ми нещодавно на минулому тижні збирали на місці області в Сугарській області, те, що він стосував, він виключно заміної справи. І коли ми спілкувалися в племі, більшість все-таки висловилася в тому, що е, такого роду дозволи зачіпати на даному етапі не потрібно. Не систему задержання. Так, так, ну зараз він перелився законопроект, який вирішує, якщо ми так далі можемо. В режим, режимі правила це шокуватися. Хотів зачепити ще одне питання, яке дуже активно піднімалося до центральних південних регіонах. Це е, залучення працівників на разові роботи. Е, актуально воно стояло для тих, хто займається вирощуванням чи е, овочевої продукції. Тобто, коли їм потрібно на якийсь врожай, на 3-5 днів залучити, умовно, 20, 20 працівників. Якщо вони починають уклати договори, це дуже накладно по строках, це дуже складна процедура. Якщо немає договорів, то одразу підлічають різні породи інспекції, контролюючі органи і штрафи там, як кажучи, дуже великі. Коли ми з ними спілкувалися, ми виробили таку загальну позицію. Зараз ми підготували законопроект, і він зараз обговорюється. Е. Які стосувалися е. мета яка? Фермер, який вважає наняти якесь певне коло оці на, на короткий строк, на разові роботи, тому на 5-10 днів йому потрібно 20 днів, він може вкласти один договір групового підряду. Тобто, один договір, де він виступає замовником, і перелік то в нього.